Очистий захід, із нагоди 27-ї річниці виведення військ Афганістану, пройшов сьогодні в Павлогрецькому історико краєзнавчому музеї. На заході були присутні учасники бойових дій в Афганістані, яких прийшли підтримати друзі, знайомі та представники влади. Для гостей було проведено екскурсію по всіх експозиційних залах Павлоградського історико-краєзнавчого музею. Воїнів-інтернаціоналістів привітав міський голова Анатолій Вершина, народний депутат Артур Мартовицький, голова міської спілки ветеранів війни в Афганістані Микола Жовтюк. Сім'ї загиблих воїнів відзначили подяками та подарунками. Музичні подарунки гості заходу отримали від Ігоря Обманкіна та Сергія Осуляка сьогодні. ми зібралися по особому случаю 27-ї годовщині вывода войск из Афганистана. Важно помнить те события. Важно поклониться тем людям, которые выполняли свой долг перед Родиной. Война в Афганистане продолжалась долгих девять, более долгих 9 лет, начиная с 25 декабря 1979 до 15 февраля 1989 года. Конечно, Эту войну не стоит причислять э, как явление украинской истории, но, несомненно, Украина приняла участие в ней и понесла ужасные потери. Участниками афганской войны было более 160 тысяч выходцев из Украины. Из них 3432 человека не вернулись в родные дома. 72 пропали без вести или попали в плен. 2729 матерей потеряли своих сыновей. 505 молодых женщин стали вдовами, а 711 детей сиротами. Более 8000 военнослужащих получили на войне тяжелые ранения, а 3560 стали инвалидами. Такими печальными были последствия той войны, которая стала тяжелым испытанием и трагедией для сотен тысяч людей. Слово предоставляется Павлоградскому городскому голове Вершине Анатолию Алексеевичу. Же само. У каждого есть свои мысли, особенно насчет этого. Нужна была война кому-то, это или не нужна, это, конечно, вопрос политиков. Но, тем не менее, те на то время молодые люди, которые участвовали в этой войне, они действительно герои. Герои ⁇ это мужественные люди, это вы, те, которые прошли через эту войну, и я прекрасно представляю то состояние ваше, когда вы ехали на эту войну. Но вы являетесь примером мужества, примером для будущих поколений. Сейчас другая война, сейчас внутренняя война, и такие же молодые люди идут на эту войну и не совсем понимают, за что они воюют не совсем, потому что вот она вроде бы как одна страна, одни люди и, и в то же время происходит то, что происходит. Я искренне выражаю соболезнования семьям погибшим, те, которые остались там на той войне. Мы видели вертолеты сожженные, там погибали люди, там погибали молодые хлопцы наши и пример, вот ведущая сказала пример Украины, 10 героев Советского Союза на тот момент. Практически Украина, она везде в своем героизме преобладала, если взять в масштабах 15 стран, наверное, всех. Сегодня проводится неделя, не день чествования, практически вся неделя проводится чествование героям нашим, героям афганской войны. Тем не менее, они выполняли, какой бы он ни был но он долг, долг настоящего мужчины. Те, которые были там на войне, я считаю, что это настоящие мужчины, они выполнили свой интернациональный долг, это по большому счету и природное предназначение э, мужчины. Еще раз искреннее соболезнования всем семьям погибшим. Вам, всем участникам той войны, честь и хвала. Огромное спасибо за то, что вы в то время проявили мужество. Ну и с нашей стороны делалось, я имею в виду, не только органов местного самоуправления, а и жителей нашего города прежде всего, потому что мы представляем наш город, делалось и будет делаться все для того, чтобы война, та, она была в памяти, чтобы люди понимали, что такое война, потому что человек, когда произнес первое слово в жизни, в природе своей, он обязан по природе договариваться. Но происходит иногда не не, не все так, как нам хочется, потому что кто-то вмешивается в эти переговоры и происходит вот такие вот события. Так что огромное спасибо всем тем, которые присутствуют здесь. И я уже сказал, что эта неделя, она эта неделя чествования вам и чести, хвала вам всем. Спасибо большое. На Я стараюсь сегодня накрыть всех погибших воинов в этой вас провести церемонию награждения своей. Награждается полноценная любовь к вере, E aí, seu caixa. Dividido que для тех, которые воевали, закончилась наконец-то война. Я хочу пожелать всем нам, чтобы наконец-то закончилась та война, которая сегодня происходит в нашей стране. Спасибо всем. От имени многочисленной армии ветеранов войны и труда нашего города я городского совета ветеранов поздравляю афганцев с 27-го годовщины вывода войск из Афганистана. И, конечно же, желаю крепкого-крепкого здоровья и долгих лет жизни. Мирного неба над вашими и нашими головами. Наша задача состоит в том, вместе с вами, дорогие афганцы, ветераны афганского чтобы мы помнили и тех, кто до конца выполнил свой воинский долг, остался лежать там, на горной земле Афганистана, и уже никогда не вернется на родную землю. Вот об этом моя песня. Они лежат, не требуя наград. Они застыли и сомкнулись стройно. Я бью сегодня за твоих солдат. Забытый полк я бью за твой покой. Нам не оплакать и не мои. И ты за устилает путь. Я пью за тех, кого я пережил, за тех, кого оттуда не верну, забытый. солдат, я бью за каждый твой забытый бог. Забытый полк уходит на закат, и гонит ветер пыль издалека. Отчизна мать, мы вспомним всех солдат, Последний путь забытого полка. Ты Бог уходит назад, и в прошлый все давай вспомнит всех солдат. сколько боли в тебе, сколько горя, афганская тема. Как ранимы сердца тех, кто цепью увязан с тобой. В каждой данной судьбе ты поешь рвущий душу сиреной. И теперь до конца слышать им твой грохочущий бой. И не просто слова Духи зил, кандагар, груз двухсотый Это молодость их душ и время Летящий удар Пусть же стихнет молва И уляжет забыл нервомотов Пусть родившийся стих Лечит ритмом тупую печаль Время стрелой не срезать, не вымыть и не забыть Но в душах вчерашних афганских солдат Звучит громогласно, и мы будем жить Спокойно, ребята, мы будем жить Спокойно, ребята, мы будем жить Спокойно, ребята, мы будем жить Спокойно, а ребята, мы будем жить. 1989 год запомнился для Баллаграда еще тремя важными событиями. С 1989 года в Балаградском регионе существует союз ветеранов войны в Афганистане. При Павлоградском профессионально-техническом лицее был открыт музей воинам интернационалистов И в мае того же года был установлен памятный знак воинам-интернационалистам. Авторами проекта были архитектор Гуглин Евгений Ефимович и скульптор Алексей Владимир Александрович. Знак выполнен в форме камертона с колоколами на В центре два полукруга, символизирующие земной шар, а также две руки с оружием, протянутые друг на другу. Накануне 25-й годовщины, в феврале 2014 -го года, на памятном знаке была установлена мемориальная доска с именами погибших воинов. А сейчас Слово предоставляється председателю Павлоградського союзу ветеранів войны в Афганістані Жердюку Ніколаю Алексійовичу. Шановні ветерани, гості, наші мами. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати данину пам'яті нашим загиблим хлопцям і тим, хто вже помер в мирний час. Дуже нелегкі часи ми пройшли, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані, але повернулися, стали до мирного життя і з усіма в місті піднімаємо свою рідну Україну, щоб ми процвітали і були незалежними. Хочу подякувати народному депутату, який завжди. Нам іде на зустріч, допомагає Артур Володимирович Мартовіцький, міські владі, які також подають нам руку допомоги, якби ми тільки хотіли займатися справами, виконуючи наш громадський обов'язок, виховуючи нашу молодь, щоб наша Україна завжди була вільною. Незалежної. От. і ми хочемо, щоб не міняли оці старі традиції, коли зараз наші вулиці, наших героїв, інтернаціоналістів хочуть перейменувати і невідомо не, не в що, тому що це історія. Ми, як кажуть, і наші брати, хлопці там завоювали це, як кажуть, е, своєю роботою. Хочу всім подякувати працівників музею, які провели нам зустріч в музеї. Дякую за увагу. Доброго дня. Я теж хочу привітати. Всіх, хто зібрався, воїн а також міській владі хочу подякувати за те, що вони зробили для нас таке свято. У нас свято на День учасників бойових дій на території інших держав. Перш за все, хочу побажати всім здоров'я, як банально не звучиться мирного неба над головою. Всім щастя, здоров'я, успіхів. Я думаю, що всі ми разом ми зробимо наше місто цікавим. І патріотичним у нас є з чим гордитися. У нас є тільки що Татяна проводила з нами екскурсію: 18 героїв Радянського Союзу. Герой Радянського Союзу Єль Ніколач Босконос. У 2007 році я з ним зустрічався в Чернігові, в місті, де були роковини мої військові частини. Ми розмовляли, він був і головою. В жителі комітету ветеранів війни. Зараз там дерев'янка Артур теж мені теж приєднаний, що це чоловік з нашої бригади, теж спецнази, кавалер трьох ордянок Красної Зни, бойового красного знамені. Ну, всім я хочу пожелати здоров'я, щастя, удачі і всього самого, самого найкращого. Дякую. В чорному тюрпані в Афганістані. Сводка і в стакані ми молча пливемо над землею. Черная птица через границу К нашим зорницам несет наших братьев домой В Афганистане те, кто с заданий Едут на родину милую в землю залечь В отпуск бессрочный, рваные в клочья Им никогда, никогда, никогда не обнять теплых плеч когда в Азе сыча малобата, Сварившись на крыло тюльпа наш падал, Мы проклинали все свою работу, Опять пацан подвел по телероку. Да не в Кандакаре Опять на душу класть тяжелый камень Опять нести на родину героев которым в двадцать лет могилы рою, которым в двадцать лет могилы рою. Надо собраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Стингер стреляет, горы стреляют. Если сломаться, то парни второй раз умрут. И мы стенем нет совсем не так, как дома нет войны, все давно знакомо, Где трупы видят раз в году пилоты, И где с небес не валят вертолеты, И мы идем от боли стиснув зубы, Сухие и смачивая губы. Опять идут войска из Пакистана, А значит, есть работа для тюльпана, Начать работа для турбана.